Всем приветик, с вами Светик, и сегодня я буду снимать третью серию «Нелюбимой дочери». А перед началом этого видео поставьте лайк и подпишитесь на канал. У меня только слетело, поэтому у меня тут появились некоторые вещи. Но я снимала видео, но у меня не записалось. Вот, они пошли и купили вот разные такие штучки. Еще они купили вот эту вот штучку, вот такого вот. Но давайте начинать нашу серию «Нелюбимая дочка». Ну, а мы начинаем. Погнали. Утро уже. Доброе утро. Доброе. Я сейчас переоденусь в какой-нибудь наряд, тот же самый, как и вчера был. Все, переоделся. Эту другую шкафчику беру вот сюда вот. А я переоденусь вот в такой наряд. Так. Девочки, вставайте. Вставайте. Уже утро. Но мы пойдем... нет, мы не будем готовить сегодня, да. Мы сегодня пойдем на почту. Как будто бы они поели, ребят. Ой, доброе утро всем. Так. Ну вот, все, готово. Ой. Хотя меня это бесит. И надену такой же костюм. Ты че мой надела? Сама такая. Мы все. Оставай своего бурундука туда. Окей. Сейчас мы пойдем на почту, девочки. Все. Погнали. На почте. Ну все, берем талончик. Все. Давайте. Пойдемте. Все, сейчас будем забирать свой подарок. Ой, тут и старые еще подарочки. Давно на почту не заходила. Не успела один забрать. Окей, сейчас мы поедем домой распаковывать подарки. А ты чего? Держи тоже подарки. Давай, дорогая, я сам все понесу. Ну-ка, давай. Опять она. Так, все. Дома. Не, погодите. Давайте тут еще что-нибудь возьмем. Например, я даже не знаю. Такой рюкзачок. Это, если что, не Вики. Ой, еще вот такую одежду мне надо. Я тоже такой хочу. Вот, и все. Я больше ничего не хочу. Спасибо, мама. Пожалуйста, дочь. Все, ну а мы домой идем. Ну вот мы дома. Давайте распаковывать. Первый подарок. Это костюм Hello Kitty. Второй подарок вот такая игрушка. Третий костюм. Четвертый костюм. Пятая игрушка. Я хочу ее. Ладно, я тебе разрешаю. А я эту хочу. Она розовая. Hello Kitty сама. Костюм Hello Kitty. Костюм. Ну, и здесь еще один, наверное, будет костюм. Нет, тут игрушка. Все. Так, ну что, я свою комнату тебе сюда поставлю. Я хочу... Спасибо, пожалуйста. Я не знаю, куда мне даже ее поставить. У меня уже места нету в комнате. Ладно. Мы скоро переедем, кстати, девочки. Ура! У меня будет самая красивая комната. Не знаю даже. Так, давай открывать. Ну, это костюмчик ее. Костюм. Спасибо, пожалуйста. Угу. Это мои костюмчики.
И это твой рюкзачок. Мы тебе специально купили, потому что ты себя вела очень хорошо. А сейчас мы все будем кушать. Сейчас я все приготовлю. Так, ну все. Все кушать. Ой, зачем я туда сюда поставила, если оно не надо? Я сок девочкам налила. Все кушать. Так, девочки, кушать. Мы не будем повторять. Иду. Иду. Как говорится, так. Я не хочу оранжевую. Ладно, я уже приготовила. Почему эти роллы, а мне нет? Потому что ты еще ребенок, тебе нужно есть это. Софу. Я же еще ребенок. И что, как бы? Ну это же ты есть можешь. Да, могу. Ну так помолчи тогда. Так. Ладно, помолчу. Так, сейчас все берем туда. Ну все, короче говоря. Мы скоро переедем из этого дома, наверное, в другой какой-нибудь. Классно, классно. Кстати, завтра вы пойдете в детский садик. Ага, хорошо, пап. Хорошо. Все, пора уже спать. Девочки, одевайтесь, уже спать пора. Так, я в свою спальню переоденусь, я тоже. Так, я пойду девочку укладывать, а я спать. Хорошо, дочка, спать. Ага, вот сюда пока что убери свои игрушки. Хорошо, а то они никуда у тебя не помещаются уже. Угу, сейчас я переоденусь, спать буду. Спокойной ночи, спокойной ночи. Так, везде нужно свет выключить. Все. Так, спать. Ладно, окей. Завтра в садик. Не хочу, пойдешь. Ладно. Пойду, конечно, пойду. Как же я не пойду? Ну вот, все. Спокойной ночи. Я пойду спать тоже. И точка. Ну, как бы завтра наступило. Ай, устала. Ну, посижу тут. В телефончике покопаюсь. Я слышу звук телефона. Пора родителей будить. Так. Мам, я слышала звук телефона. Доброе утро, дочь. А что ты так уже рано? Все, мы сейчас на работу пойдем. Это, дочь, переодевайся там. Окей. В детском садике. Здравствуйте, мы привели девочек. Здравствуйте. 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 До свидания. До свидания. Пойдем на работу. Так. Здравствуйте всем, здравствуйте все дети. Идите пока что отсюда вам. Так, сейчас будем всех пересчитывать. Должно быть 5 человек. 1, 2, 3, 4, 5. Все есть. Так, дети, сейчас вы можете поиграть, потом у нас будет тихий час. Занимайте все свои места. Привет, девочки, давайте дружить. Я с тобой не буду дружить. Я с тобой буду дружить, то есть... Ой. А я не буду с тобой дружить, я не хочу. Привет, мальчик, давай дружить? Давай, пойдем туда, пошли. Угу, сейчас замок построю. Хорошо. Мальчик, может, не будешь строить замок? Кто потом его будет откапывать? Ну, я даже не знаю. Смотри, это тебе. Спасибо.
Так, сейчас цветочек выращу и это тоже выращу. Росточек уже появился, отлично. Вот так красиво. Согласна. Так, всем пора в группу спать. Хорошо, хорошо. Так, всем пора в группу спать. Сейчас садитесь на свои стульчики и сейчас все спать будут. Так, кто оденет тут? Ну, ты оденешь вот это вот. Все, молодец. Можете спать. Угу. На верхнюю полку, на желтую ложись. Ой. Так, дальше мальчик идем. Все, иди спать. Так, надо отдельно мальчиков, отдельно девочек. Фу, что так некрасиво? Иди уже спать. Ладно. Так, и девочки остались. Идите спать. Все. Спите, дети. Я не хочу спать. Ладно. Вылезу, кого-нибудь подставлю. Ой, это будет самый крутой мой план. Так, кто там не спит? Осторожно выйти. Там это... Ладно, пойду-ка я сюда. Так, я оденусь, конечно, вот в это. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, отлично. Теперь мне нужно выйти отсюда. Это найти мою одежду. Это не мою. Это тоже не мою. А вот это мое. Отлично. Девочка, ты чего не спишь? Простите. Ничего страшного. Спасибо. Иди спать. Угу. Простите. Ну вот. И получилось. Ладно. Надо будет спать. Это ничего страшного. Там это... А, хорошо тогда. Ну, хорошо тогда. Ничего страшного. Все, дети, подъем. Всем подъем, я говорю. Ой. Все, дети, подъем. Доброе утро. Доброе утро. Здрасте, я спать хочу. Так, идите одевайтесь. Ага. Так. Ага, теперь моя очередь. Ну, я кепку надену. Так, а вот моя. У нас с тобой парные. Да. Мы лучшие друзья. Давай сядем. Давай вместе. Давай. Доброе утро, воспитательница. Доброе утро. Доброе, девочки, доброе. Так, это мое. Это мое. Ха-ха, как классно. Давай лучшие подружки. Не, у меня уже есть подруга. Ладно. Ой, простите, ребят. Мальчик, уйди отсюда. Здесь моя подруга сидит. Отстань. Можешь уйти, пожалуйста? Здесь моя подруга сидеть будет. Извиняюсь, ребят. Уйди, пожалуйста. Ладно. Привет, давайте дружить? Давай. Мы ищем как раз таки друзей.
Тебя не учили, что воспитателей надо слушаться? Мне все равно. Ладно. Я так твоей маме нажалась. Жалонка. Простите за посторонние звуки. Сейчас. Все, садитесь, все, сели. Как будто бы они покушали. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Мы за девочками. Угу. Давайте. До свидания. Дома. Ну вот, девочки, мы дома. Ура! Ура! Давайте. Наконец-таки, потому что я уже устал дома работать. Ой, дома на работе. Так что я отдыхать. Хорошо, девочки, идите поиграйте. Ну, я... Ладно, я пойду снимать. Ну, ладно. Поиграю с своими новыми игрушками. Ура! Как смешно. Не смешно, не очень. То, что у этой уродки уже много подписчиков, а у меня их нет. Все. Всем привет. Ба-ба-ба-ба-ба. И я тут же 5-я серия. И я же хочу показать вам мою комнату. Вот моя комната. Тут я переодеваюсь, тут я сплю. Тут вообще все кайф. Ладно. Всем привет! Всем привет, с вами Вика. Ладно, я не буду вас дурачками называть. Вы самые лучшие. Подписывайтесь на меня, не подписывайтесь на эту сестру. Бесит она. И да, это моя сестра. Она кричит, что меня бесит. То есть она. Ой. Ну, вы поняли, короче. Что? Уже сколько время? 10? Ладно. Давай уже все выключать и ложиться спать. Ну, я хочу надеть вот это. Ну да, давай наденем и спать сейчас. Девочки, вы уже ложитесь спать? Окей. Сейчас все лягут. Ладно, послушайте их первый раз, чтобы они меня любили, а не эту уродку. Так, я хоть видео не забыла включить? Нет, идет. Так, ну все. Ой, я не в то переоделась. Ну, вот в это я переоделась, все. Так, спокойной ночи. Спокойной ночи. Спокойной ночи, дочка. Так, дочка, спокойной ночи. Ага, спокойной. Так, все, пойдем. Лягу спать. Пойдем. На этом я хочу закончить. Это уже или 3-ю, или 4-ю серию нелюбимой дочери. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!